Так, сейчас мы с Натали проверим лайфхак. Лайфхак. Э, с какой скоростью порвется презерватив. А он порвется? Ну, я не знаю. Сейчас проверим эластичность. Надуется. Надуется. Для начала надо хотя бы, чтобы он надулся, а потом... Ну да. А потом... Опа. Опа. Mm -hmm. Есть? Ну что? Начнем. Начнем. Дожди, ладно. Потом, Давай, будем ехать это а так. Сейчас. На площадь. Пока ты разгоняйся, я его буду этот. Наблюдавливать? Да, наблюдать. Ничего. Подожди. Дошли. сколько? Сейчас 60 км в час. Чтоб надувался? Да. На дорогу ты 80. Клепается, не надувается, просто... 90. на дороге, ты надувался. 100. 110. Ты надувался, он просто клепается. порвался. Так что у нас своего что на скорости 120 километров просто потоком воздуха разрывается. Даже да. не надувается, длина не увеличивается, а просто он расширяется не рвается, потому что он сухий стоит без маски, а то он не лопается. Вот он и лопнул. Короче, да. сила трения не более 120 км в час. Лайфхак <laughs> дрожжей. <Life Act Russia. laughs>